Я сорока для набока прилетела издалека. Столько дела, что покушать не успела. Вот мне крошечку, дай хоть крошечку. Ты еще хочешь? Хочу. Я бы весь кусочек. Один кусочек. Нет. А я знаю, что хочу. Пусть будут такие большие деревья, а на них кусочки сахара растут. Потрясешь дерево, а кусочки-то и падают. Прямо в рот? Ты теткин кусочек съела? Трещотка зловредная. Откуда он взялся? Но. Что вы это в самом деле? На гостей с помелом. Здравствуйте, ребята. Ну, что? На бедокуре. А ты кто такой будешь? Да вы не бойтесь меня, ребята. Я мастер на все руки. Я все для вас могу сделать. Смотрите. Здесь у меня диковинок целая куча. Одна другой лучше. Разные пружинки, машинки.
Да никак на лице у тебя слезинки. А ну-ка, где игрушка лучше всех? Щеки надуешь, в нее подуешь, были слезы, станет смех. Теперь говорите, чего хотите? Ну? Мы хотим... Ну? Миленький, хатку у него просить. Новенькую хатку. Ну? Новенькую хатку. Сахару? Не в приглядку, не в прикуску. Если можно, то в накладку. Вот такому вот куску. Правильно. Шито, крыто, сито, корыто, сказка, связка, осиновая повязка, еловый плетень, а в кадушке. Смотрите лучше. Зерно? Зерно. Зерно-то это зерно, да непростое. Хотите, я расскажу вам сказку? Хотим! Жили-были два зерна, как родные братья жили. Вдвоем они могли на отвал накормить население всей земли. Да вот случилась беда. Вдруг исчезли два зерна. Ищут утром, ищут днем, ищут вечером с огнем. Только польза все одна. Нет волшебного зерна. А я нашел. Вот оно, вот волшебное зерно. Ребята, заживете вы богато, если будете дружить и любя зерно растить. А что с ним делать? Посадите зерно в землю, и ваше желание сбудется. Будет у вас и сахар. Да, попробуй посади. Наша земля тверда, как сухой дуб. А где второе-то зерно? А вот второе-то зерно. Попала в руки Карамора. Карамора? Карамора? Да-да, Карамора. Нет во всем мире злее и противнее Карамора. Он морщится, когда слышит смех. Зато слезы доставляют ему удовольствие. Даже ветер облетает его замок за версту, чтобы не испортить себе настроение. Он жадный,
Запер зерно в сундук, от людей запер. Знает, что если зерно у него отберут, смерти. А что будет, если он узнает про наше зерно? Узнает, войско нашлет, хату сожжет, зерно отберет. Вот. Тихо-тихо, а Карамур узнает, знает, тихо-тихо. Что теперь будет? Вот. В самую опасную минуту возьмите вот эту дудочку, и вот эта дудочка вам поможет. На. Мне? А сейчас идите и найдите доктора Всеведа. Он живет на высокой горе, между небом и землей. О, в той стороне. Нет человека мудрее, чем дед Всевед. Он знает и сколько рыб в реке, и сколько верст до луны, и как имя каждой звезды. Вот если вы его уговорите, он вам поможет зерно вырастить. Но знаете, он упрямый старичок. Спишь?
проклятый живоглот. Так-то вы мне служите. Слышишь? Мне приснился страшный сон. Будто кончилось мое могущество. Будто зерно похитили из моего сундука. Будто цепи пали с моих пленников, и пленники пошли на меня. Беги, смотри, все ли спокойно в моем царстве. Хорошо. Иди. Иду, иду, повелитель. Как Карамор заковал тебя, ты все простишь и не скажешь мне ни слова. Мне так скучно одному. Я тоже ненавижу Карамора. Мне надоело убаюкивать его перед сном. Я не хочу жужжать, как муха. Я человек, а не муха. Я разобью колпак. И мы убежим, милый Роза. Попался? Почему ты здесь, когда это запрещено, под страхом смерти? О чем ты болтал с Розой? Заговор? Бунт? Идем сама. Не надо, не надо. Казни! Напрыть мальчишку на такую вот крепкую, как на этих деревьях. Заковать негодника. Нападись мне еще раз, и я тебя посажу именно на такую цепь. Ступай! Все! Пошли вон! Шлемон! Все лгут, все шепчут, никому нельзя верить. Эй, мое волшебное зеркало! Скажи мне, все ли спокойно в моем царстве? Зеркало чудо, скажи, не тая, есть ли кто в мире сильнее, чем я? Мое зерно в чужих руках. Врешь, врешь, проклятое зеркало. Ты смеешься надо мной. Мое зерно. Мое сокровище. Я знал, зеркало солгало. Жизнь моя
волшебное зерно. В тишине сменяются дозор, и стена по-прежнему крепка. Легче душу взять у Карамора, чем зерно украсть из сундука. Мертвое пока в моей власти. Единственное в мире зерно. Новости! Новости! Кто? Кто? Кто здесь? А, это ты, сорока Белобока. Что тебе надо, болтунья? Ах, что я знаю, что я знаю. Дай конфетку, тогда скажу. Убирайся, вон, попрошайка. Жадина, жадина. А зерно-то не одно, а два. Я сама видела, сама видела. Что? Прочь! Лжешь, бесстыдная птица. Зерно одно, и оно мое. Второе зерно я уничтожу. Топ-топ, на землю хлоп, моргну глазом, явись разом. Моя непобедимая, мои славные долгоносики, ползите во все концы земли, отыщите второе зерно и уничтожьте его. Но берегитесь воды, она для вас гибель. Рабскую зависимость от погоды.
Как далеко еще идти? Ничего, ничего, потерпи. Мы скоро дойдем. Надо доказать. Вот он! Здравствуй, дедушка! Вы откуда? Вы с какой же планеты? Мы оттуда, снизу! Как вы громко кричите! Не снизу, с земли, мы с земли! А к земли? Прощайте. Дедушка, дедушка! Куда же ты? Занят, занят, занят. Ну, дедушка, ну посмотри на наше зерно. Если вы простого языка не понимаете, я по-другому вам скажу. Мус пизарос ананте. Что это такое, дедушка? Что это значит? А это значит, уходите и не мешайте работать. Нет, ты сначала посмотри, мы тебя очень просим. Уходите, уходите. Андрейка, что ж теперь будем делать? Обыкновенное зерно. Меня хотите? Помогите нам зерно вот это вырастить. К сожалению, я занят. Уж несколько лет по ночам до рассвета средь тысячи разных планет ищу я на небе такую планету, где горе ни капельки нет. Вот ты нам и помоги, а то наше зерно отберет карамор. Карамор? Да.
Так что ж вы мне сразу не сказали, что в это дело вмешался Карамор? Карамор. Пошли, друзья мои. Карамор. Говори. Карамор. И преступнейшим забором, окружив пустынный двор, в темном замке Карамора дремлет жадный Карамор. Да? Да! Да! Если драка, или ссора, или злобный заговор, это дело Карамора, это сделал Карамор. Да? Да? Да! Он свои кривые руки дотянул до этих гор. Черный враг моей науки, враг учения Карамора. Я отправлюсь, дети, чтоб зерно не тронул вор. Личный враг всего на свете, враг учения Карамор. Карамор, Карамор, со мной. Она тверда, как лоб вашей почтенной тетушки. Дедушка, а если зерно не вырастет? Почему? А мы дадим ему питание. Теперь все в порядке, зернышко в грядке, можно спать. Нет, мы спать не хотим. Мы посмотрим, как оно будет расти. Thank you.
Андрейка! Андрейка! Что? Мои толконосы. Твоя армия уничтожена! Проклятые толконосики! Живоглот! Ты моя последняя надежда. Прорезай! Узнавай! Загрызай! Я готов, повелитель. Ну? Тебя могут узнать? Не узнают, не узнают. Воробей, воробей, трапа, трапа, упса, то раз, два, три. А теперь я похож на человека? Не отличишь. Мне предки дали. Нюхай слух. Я вырос. Подворот. Как человек. Я стою двух, как крыса, целый сотни. Ну, я иду искать Карамора. А вы, доктор, не отходите от ростка. Иди. Андрюшенька, на. Прощай, тетя. Ты не робей. Смелому все пути открыты.
Марика, ты обещаешь мне беречь росток? Обещаю. Ну смотри. А ты скоро вернешься? Я вернусь, как только одолею Курамура. Ну прощай. Человечку, и он тебе поможет отыскать Карамора. Вот. Спасибо. Спасибо.
напал на след, доберусь за сутки. Шлю мальчишку. Бойся бед от волшебной дудки. Введите мальчишку. Каменный башмак. Стойте! Нежно, нежно с ним. Дудка у него. Дудка! Да, я помогу тебе, миленький мальчик. Место молодого дуба свободно. Я одену тебя в эти доспехи. До конца своих дней ты будешь лучшим украшением моего сада. У нас еще таких мальчиков не росло. Бедный Росток, он умирает. Дедушка, Вседедушка, помогите ему. Проклятые долгоносики. Положение, друзья мои, серьезное, но не будем терять надежды. Инструменты, халат, воды. Неси воды. Ножницы. Ему ж больно. Чего-ничего, при операции всегда больно. Повязку. Винт. Шприц. Тут где-то пахнет зернышком. Засуха.
Дайте. Воды, надо много воды. Ах. Живей, живей. Живей. Пересох. Фу ты, что ж теперь? А, ну я вам покажу. Требуется искусственный дождь. Идете за мной. Живо, живо, живо. Золотаргентум мне все время помогает. 90 элементов готово. Минуточку, минуточку. Может обмануть.
ветер. Это я. Синий ветер. Ветер подорожный. Обожди минутку. Обожди. Согласись на крыльях осторожно. До братишки песню донести. Thank you.
Я цветочки собираю. Солнышко, звездочки подсчитываю. Давай я подежурю, а ты пойди поспи. Нет, я сама подежурю. Ладно, тогда я пойду посплю. Я вас! А вас!
пока зерно у меня, а мне сила. Ага, здесь настало время. Отдай зерно. Говорите, мальчик никогда не вернется. Никогда. Жаль, очень жаль. Я ем вашу даму. Пожалуйста. Что такое? Что я вижу? Поглядите! Я ничего не вижу. У меня очень плохие глаза. Зато я все прекрасно вижу. Андрейка вернулся. Не радуйтесь, профессор. Пока мальчик приблизится, я уничтожу ваш корень. Друзья мои, проснитесь! Друзья мои, проснитесь! О, друзья мои, Андрей придет! Неужто? А где? Андрейка! Я знала, что он вернется! И где он? Жилетки ходили. Скотину, Саню, так.
Так это не жилье. Это же Вагно, да? Он помощник Парамора. Да? Скорей всем искать. Скорей. Проходимец. Он никогда не лучше мне доверие. Ах, вот ты где, приятель. Выходи, выходи. Усатый. Хотел добро уничтожить. Иди сюда. Выползай, усатый. Иди. Попался. Ну? Ну, бросай оружие. Ну, сдаюсь. Ах ты, подлец. Проклятый! Я тебе за детей? Как ты смел? Я тебе... Ребята, что вы наделали? Какие большие, красивые, как мог. А ну, забирай, друзья. Ой. Что это? Что это, а? Зерна. Опять зерна? Чудеса!
приглядку, а в прикуску и в накладку. А вы почему, профессор, не берете сахара? Не, коллега, сахару не надо. Я нашел свою планету, которую искал, и счастлив от всего сердца. Разрешите, я вам помогу? Пожалуйста, профессор. Первый сорт. Давай. Давайте, девочки. Вот эти зерна никогда больше не попадут в разбойничьи лапы Карамора. Правильно, профессор. А эти зерна кому? А эти зерна я возьму с собой. Там, где Карамор выжег и омертвил землю, я верну ей снова жизнь, верно, и красоту. Очень правильно. Настя, возьми нас с собой. Мы тебе будем помогать. Ну что ж, можно. Отпросить всю тетушку. Ладно. Идите, с ним можно. Ну, друзья мои, в дальний путь. Прощайте, доктор. Прощайте, тетушка. Прощайте. И вы прощайте. Вот вам на дорожку по яблочку. Ни пера вам, ни пуху. А ты, тетя, держи вас колуна.